Всем привет! В этом видео я расскажу, как восстановить ограничитель дверей на Honda Accord 7 поколения. Для этого вначале будет необходимо снять дверные карты. После этого необходимо снять резинку, которая находится в ручке двери. Для этого рекомендую использовать пластиковую лопатку, чтобы не повредить обшивку. Под ковриком нужно будет открутить болт. Также нужно будет снять заглушку в ручке открывания дверей. Рекомендую делать это чем-то аккуратно, чтобы не поцарапать обшивку. Под ней будет находиться два болта, которые также нужно будет открутить. Нужно будет также снять блок управления стеклопакетом. Желательно поддевать его пластиковой лопаткой. У меня такой не нашлось, поэтому делаю это ножом. Сам блок необходимо снимать очень аккуратно, чтобы не сломать клипсы. Последняя клипса, которая находится в конце, она очень крепко держится, поэтому аккуратно пошатывая, его надо вытащить. Если у вас это не будет получаться, как у меня на видео, можно попробовать поддеть переднюю часть самого блока отверткой, чтобы достать переднюю часть. Потом уже аккуратно вытащить заднюю. Теперь нужно отсоединить два разъема блока управления, и после этого можно будет его снять. Для этого надо зажать сами разъемы. Находятся они в принципе удобно, но можно это сделать аккуратно. Теперь откручиваем ранее освобожденные болты в ручках. Первый и второй. Также надо не забыть открутить болт, который находится в нижней ручке. Теперь остается снять обшивку дверей. Для этого надо ее чем-то поддеть и аккуратно пошатывая снять с клипс. Теперь она держится уже только на клипсах. Также не забываем вытащить патрон лампы подсветки двери. После этого саму обшивку надо поднять вверх и снять с блокиратора двери. Саму обшивку надо немного потянуть на себя, чтобы получить доступ к задней части ручки открывания двери. Из этой ручки нам надо будет достать тросик. Также сам шнур подсветки лампочки двери держится в клипсе. После этого снимаем заводскую пленку обшивки. Она держится на герметике. Надо будет выкрутить 3 болта. В машине болт на 12 и в двери 2 болта на 10. Их выкручиваем. После того, как открутили все болты, необходимо из дверей достать сам ограничитель. Дальше нужно будет разжать два из замков с одной стороны на ограничителе. Я сделал это, зажав сам ограничитель в тисках и отгибал мощной отверткой завальцованные части. Теперь, когда их разжали, разбираем сам ограничитель, снимаем верхнюю часть, под ней будет сам механизм ограничителя. В нем две пружины нажимают на пластиковые обоймы, в которых находятся железные шарики. Достаем их, поддевая отверткой, уперев сам ограничитель. Собираем разлетевшиеся части. И затем без труда достаем оставшуюся половину механизма. Достаем в хлам стершийся шарик из обоймы и промываем сам механизм. Теперь видно, почему дверь плохо закрывалась и очень сильно скрипела при открывании и закрывании. Второй шарик также стерся, но не настолько сильно.
Теперь нам надо взять новые шарики. Их можно взять из подшипника, который продается в любом подшипниковом магазине. И его номер 8307. Извлекаем два шарика из подшипника и вставляем их в пластиковые обоймы самого ограничителя. Далее собираем все в обратном порядке. Необходимо, чтобы пластиковая обойма более широкой частью смотрела наружу. Чтобы собрать ограничитель полностью, я использовал тиски. Необходимо сам шток ограничителя немного выдвинуть вперед. После этого упереть шарики в прорезь в штоке, чтобы они равномерно упирались в саму прорезь. И потом сам шток обратно затолкнуть в ограничитель. Обратно завальцовываем стенки крышки. После того, как их зажали, необходимо проверить, чтобы ничего не шаталось и стояло плотно. Теперь сам ограничитель устанавливаем обратно в дверь через уплотнительную резинку. И все собираем в обратном порядке. Вставляем сам ограничитель. Наживляем гайки. После этого протягиваем все гайки, чтобы они плотно и хорошо были закручены. Обратно заклеиваем пленку на заводской герметик, чтобы она не телепалась. Надеваем обратно дверную карту. Не забываем ставить лампочку подсветки дверей. Обратно вставляем фишки в блок управления стеклопакетом и вставляем его на свое посадочное место. После этого не забываем проверить работоспособность всех кнопок. Готово. Теперь дверь фиксируется в положениях ограничителя. Также пропал шум и скрежет при открывании и закрывании двери. Всем спасибо за просмотр.